Вкусно во всем. Весь бывший СССР откуда-то знает кучу рецептов мяса по-французски. И свято верит, что именно так готовят французы. Так вот, все, что вы знаете, возможно вкусно, но точно не по-французски. Скорее по-русски. Так ни одному французу не придет в голову, к примеру, подвергать майонез тепловой обработке. Ну это к слову. А мы будем готовить телятину орлов. Именно с этого рецепта началась история всех рецептов мяса по-французски. И мы приготовим его почти именно так, как когда-то французский повар Урбен Дюбуа в конце 19 века приготовил телятину для русского посланника графа Алексея Орлова, заодно назвав блюдо в его честь. Почему почти по ходу приготовления, а перечень ингредиентов в конце видео и в описании к нему. И конечно начнем с мяса. Это телятина около килограмма и не просто телятина. Желательно, чтобы это была вырезка. Или можно другая спинная часть, тонкий или толстый край. Можно даже кострец или яблоко задней ноги, внешнюю верхнюю часть. Мясо маринуем, выдавим лимонный сок из половинки лимона. Смешаем с полутора литрами воды. Добавим полторы ложки сахара в оригинале тростникового 2 чайных ложки соли и 5-7 гвоздичек. Смешаем и погрузим туда мясо. Выдерживать час-два. Пока выдерживается, подготовим овощи для тушения. Морковь нарежем крупными кубиками. Вообще все овощи будем нарезать крупными кубиками. Они затем не понадобятся. Пару стеблей сельдерея Французская кухня – изысканная кухня. Именно отсюда, по сути, любовь к стеблям сельдерея во всем мире. Одна крупная луковица тоже довольно крупная. И затем, после прошествия не менее часа, достанем мясо. Обязательно обсушим его от капелек воды кулинарным полотенцем, потому что следующий шаг – обжаривание мяса. Вкусная корочка придаст маленький, но необходимый шарм. Франция ее пересыта. Жарим на смеси оливкового и сливочного масла. Дело в том, что сливочное масло в чистом виде быстро выжаривается, а растительное в чистом виде не даст того привкуса и аромата поджаристой корочки. Огонь максимальный. Выложили мясо, довели до корочки, перевернули на другую сторону. А пока жарится, поставьте прогреваться духовку до 160 градусов. Обжарили, уберем мясо на время, а вместо него добавим овощи, морковь, лук и сельдерей. Обжарим до легкого изменения цвета на желтый. Это тоже добавит вкуса при тушении. Минутки 3. Добавим сухое белое вино. Полтора стакана. И чуть меньше стакана воды. Миллилитров 200. Доведем смесь до кипения. В холодную жидкость опускать мясо нельзя, иначе оно будет вариться, как на бульон. Нам необходимо запечатать поры мяса, чтобы его сок в основном остался внутри. Добавим немного соли, пару чайных ложек. Поперчим с ложечку. Кладем мясо в горячую жидкость. Добавим специи лавровый лист, ситечка, сушеный розмарин, сушеный тимьян и сушеную петрушку. Всего по ложке. Опустим ситечко в отвар. Вообще по классике это должен быть букет гарни. Но свежего розмарина и тимьяна у меня нет, поэтому будут сушеные специи. Довели до кипения, накроем фольгой или плотной крышкой для духовки, потому что будем тушить в духовке при температуре 160 градусов 1 час 15 минут. Во французской кухне мелочей не бывает. 1 час 15 минут и точка. Пока тушится мясо, подготовим его вкусное обволакивающее сопровождение. Грибной дюксель. Интересное слово, да? Для этого нарежем мелко-мелко репчатый лук, пару луковиц. Шампиньоны, грамм 400-500, тоже мелко нарубим. Вообще для дюкселя в оригинале использовался трюфель, который в силу фантастической дороговизны мы заменим на обычные шампиньоны и добавку из сухих лесных грибов. Получится почти трюфель. Для этого сухие грибы, у меня белые лесные, 50 грамм. Измельчим до состояния мелких крупинок. Вот таких. И перейдем к приготовлению непосредственно дюкселя. На сковороде растопим полторы столовых ложек сливочного масла. Вообще тут сливочное масло основное и его много. Говядина и грибы любят сливочные жиры, да и между собой прекрасно сочетаются. Добавим лук, но огонь чуть выше минимального, жарить не будем. К луку добавим чайную ложку соли и чайную ложку сахара. Подмечено, что тушение лука с сахаром придает ему карамельный цвет, без зажарки и раскрывает лучшую сторону его вкуса. Перемешали и тушим минут 10-15. Протушили, оставим в сторонку. Очередь грибов. Тоже на сливочном масле, с ложку где-то. Грибы успеют дать сок и жариться не будут. Тушим грибы. Минут 10. Тоже на слабом огне, под крышкой. Затем добавляем миллилитров 100 жирных сливок самых жирных, что вы можете найти. Добавим сухие измельченные грибы, перемешаем. Добавим столовую ложку лимонного сока или сок половинки лимона. Снова перемешаем. И очередь добавлять лук. Смешаем всю эту массу, которую называют дюксель. Кстати, эта штука Вкусна и как дополнительный гарнир к другим и вообще вкусняшка и да не забываем досолить по вкусу прогрели дюксель до кипения и снимаем с огня мясо в духовке приготовилось необходимо вынуть его из отвара чтобы оно не размокло там остывая остывать будет без отвара под фольгой или под крышкой а отвар процедите он вам еще сегодня пригодится кстати, духовку не выключайте, а наоборот поставьте прогреваться до 180 градусов. Последний компонент – приготовление соуса. Для него понадобится сыр, лучше всего грюер, хоть он и швейцарский, или амента. Хотя в оригинале во Франции кроме этих сыров используют французские твердые. Грамм 300 натерли и дальше все будет у плиты. На сковородке или в сотейнике растопите сливочное масло, грамм 50, Добавьте столько же муки по весу. И на минимальном огне тушите муку минуты 3. Она почти не должна поменять цвет. За это время крупинки отделятся одна от другой и станут прекрасной основой для бархатного соуса. Это еще называется белый ру, то есть слабой обжарки. В ру добавьте грамм 300 молока тонкой струйкой, помешивая, и тушите минут 5. Это по сути бешемель. Но, выключив огонь, мы добавим в него мускатный орех, каенский перец по щепотке, 2 трети сыра и 6 яичных желтков. И он стал называться соусом марне. Именно так, а не бешемель. Кстати, союз соуса марне и грибного дюкселя называется соусом мантенон. Это если кому-то хочется поумничать. Если соус слишком густой, добавьте молока. Соус должен мазаться, но не стать рыхлым. И наконец-то собираем все в кучу. На дно формы наливаем отцеженный бульон от тушения, миллилитров 100. Выкладываем в нее кусочек мяса. Делаем надрезы с шагом 1 см. Но не до конца, внизу тоже оставляем сантиметр. Во Франции даже есть две условных воинствующих партии по этому поводу. Как резать, вдоль волокон или поперек я режу поперек. Должна получиться вот такая гармошка, которая не распадается. В надрезы выкладываем грибной дюксель в каждый разрез, не скупясь. Дюксель в процессе тушения уменьшится в размере. Оставшийся дюксель разложим вокруг мяса, с боков наполнив форму. Ничего не пропадет. Далее смажем все соусом Морней густо, оставив при этом половину соуса для подачи. А смазов, посыпаем все оставшимся сыром грюер или какой из твердых сыров вы предпочитаете использовать. Все это мы отправляем в духовку на 15 минут при 180 градусах. На выходе у нас получается вот такая запеканка, которая имеет название телятина орлов и является матерью всех рецептов телятины по-французски. Нарезают ее поперек надрезав гармошки подают телятину орлов, как правило, с отварными овощами, полевым соусом от тушения, добавив обязательно соус марней, который у нас остался. И, конечно, покладите грибной дюксель. Очень изысканно, очень нежно и очень по-французски. Бекон в этом рецепте изначально не использовался, хотя сейчас все чаще появляется. Рецепт гораздо проще, чем вам может показаться. Ничего сложного в этом блюде нет. Справится и новичок, при этом все очень бархатно и просто тает во рту. А союз грибов, телятины и сливочного соуса заставит любого, попробовавшего впервые телятину орлов, воскликнуть «Ах!». Приятного аппетита! Или, как говорят французы, «Bon аппетит. А мы ждем вас в гости на наших рецептах. Подписывайтесь на канал Корчма и будьте здоровы!